дела. Я охуел от того, что я ем 1000 с чем-то калорий в день. Мне там first message, now ты класс. А вот я умный, он да. Мои ребята, Твич, ебать. И становится просто короче, тогда сегодня план такой. Это второй. Владимир, Вова, Виталий и Игорь. Вячеслав, мы сзади не сделали пост? Да. Бля, ебать, нахуй! Пиздец, Андрей, говорю со мемом, я не в контексте. Сделали грустное видео, блядь. Я запрещаю его обижать. Hyundai, Toyota, Chevrolet, Bentley, Tesla, BMW. Твиту пишет 2, ебать. Это новый мем сегодня, блядь. Бля, какая имба.